Вот, смелая фея, ничего не боится. Вот это да, вот это град. Вот это да, фейка. У нас смелая девочка. Стихия. Обалдеть. Что, играться с тобой, а фейка града не боится? Надо ж тебе прям засыпал, как град. Да, фея. Ну что ж, что мы можем предпринять сейчас уже? Ничего. Да, феечка? Да? Погодка. А фейка не боится у нас, она у нас смелая. Вот по крыше барабанит. Прям стеной. Прям стеной этот град. (20 июля 2022 года. Вот так вот.